Мы рады вас приветствовать на канале Якутия-24. Это проект «Испытано на себе». Я думаю, что среди наших телезрителей много людей, кто пользуется очками. Ну а в целом, я думаю, все даже летом пользуются солнцезащитными очками. И очки, мне кажется, это такой предмет, который вы часто повседневно используете. И со временем, конечно, ему требуется ремонт, какими бы они крепкими не были. Поэтому сегодня я испытаю себя в роли мастера по ремонту очков. А в этом мне помогут специалисты. И наш первый специалист — это Ниргун Степанов. Ниргун, приветствую. Мастер по ремонту очков. И, Ниргун, скажи, какие вот обычно самые распространенные поломки бывают? Заушники, люди обычно называют их дужками, и вот подушечки, носоупоры называются. Вот самое распространенное. Ну и лазерная пайка для металлических оправ, ну и зимой особенно пластиковые часто ломаются. От холода, получается? Да, трескаются. Ага. А вот скажи, вот вообще в целом профессия мастера по ремонту очков, она вот какой спецификой обладает? Есть ли, например, профессии, которые похожи на, на работу? Ювелир, можно сказать. То есть это вот примерно можно соотнести, типа работы? Ну, такая же точность нужна, чтобы детали все точь-в-точь стали. Ну и другим профессиям как бы сравнивать нечего. Ну, я думаю, мы в этом еще убедимся, да. Действительно, я вот сейчас вижу вот стол мастера, и в целом действительно очень похож на стол ювелира. Скажи, вот, допустим, мастер по ремонту очков, он в основном работает вот с оправой или стекла тоже как-то можно ремонтировать? Ну, мастер по ремонту очков, то есть мы в особенности работаем с оправами только. А вот стекла точит у нас оптик-мастер. Это другая специальность. Тоже другая специальность. Да. Ну, сегодня, думаю, Ниргун подготовил мне фронт работы, да, сейчас я узнаю об этом и попробую под его присмотром что-нибудь починить. С чего начнем? Так, ну, давайте начнем, во-первых, с носоупоров, с подушечек. Попробуем заменить на новые. Хорошо. Испытано на себе. Сейчас мы видим непосредственно рабочий стол мастера по ремонту очков. Ниргун, расскажи, чем он оснащен и вообще в целом про инструменты. Так, ну, давайте начнем вот с бормашинки. Это у нас основной инструмент, как бы тут резать металлы, пластики, там обработка, вот меняются насадки, ну, как бы что нужно. Это у нас основной диск, как бы мы режем и металл, и пластик, там укоротить что-то, там почистить. Для металлических оправ, например, зачистку мы делаем вот такими металлическими щетками, вот, полировальные всякие диски, вот, типа такого. Так. Ну и всякие насадки для бормашинки, там типа просверлить что-то, там, ну, и извлечь там. В целом, это, скорее всего, такой основной инструмент, да, мастера? Да, как бы самый главный инструмент. Также еще вот отвертки, плюсовые, минусовые, разных размеров. И вот самый главный помощник — это у нас пинцет. Как бы бинтики и болтики у нас все маленькие, все детали. Это как бы третья рука, можно сказать. Все понятно. Сейчас мы будем, соответственно, ремонтировать очки, да? И какими инструментами будем пользоваться? Так, сейчас для данного ремонта нам потребуется отвертки и пинцет. Все. И все. То есть такой начальный базовый этап, да, можно сказать. Так, ну что, переходим к практике. Соответственно, у нас есть очки, которые мы будем ремонтировать. Ниргун, скажи, что в целом, я смотрю, они целые, да? То есть что можно здесь сделать? Так, ну, во-первых, выправку. Вот, как видим, они вот расширились немножко. Нужно будет подправить форму, подкрутить болтики, вот одна сторона ослабла. Так, и поменять подушечки на новые. Вот они уже как бы пожелтели немножко. Можем поменять сразу на новые. То есть со временем они как бы теряют свои свойства, да? Хорошо, ну давай тогда ты мне говори, подсказывай, что делать, я буду твоими руками. Хорошо. Так. Ну, давайте начнем с носоупоров. И снимаете носоупор. Можно тоже пинцетом, либо руками. И потом сразу выбросить. Я думаю, пока тоже. И второй также, да?
Так. А, другая Да, отвертка. это минусовая. Другую отвертку взял. Так же, в принципе. Надо отметить, что буквально в одном из предыдущих выпусков я был часовым мастером. В целом моторика практически такая же, Такая такие же, мелкие, да. Так, движения. теперь берем новые. Это у нас вот тут такие штучки лежат новенькие. Берем пару и по одному вставляем. И Друзья, вот обратите внимание, да, допустим, вот старые, ну вот не знаю, камера передаст или нет, но они уже такие мутноватые. А вот новенькая, она прямо блестит и прозрачная. Так. И там разницы нет, правая и левая, да? нет, они универсальные. Так, а каплей вниз, да? Или вверх? Капли, ну, большая сторона вверх. Большая сторона вверх. Так. И передерживая вот одним пальцем, ну вот так, типа, грубо говоря, вот так. Ставим болтик туда, пинцет. Тут главное аккуратность, чтобы линзу можно, чтобы нельзя подставить. То есть, может, Да, можно линзу попасть. подстраивать, если резкие движения делать. ой-ой-ой. Так, вот. Сейчас. Как будто так, вот в паз, чтобы попасть, да, надо. Все. Пошла. Так, вот это угол. Вот. Все. Теперь вторая. вот, да. Так, вторую собираем. А то вот в целом, допустим, работу мастера по ремонту очков ты мог бы как назвать, охарактеризовать? Она сложная или творческая? И... Первое время сложное, как бы. Потом со временем привыкаешь. Ну и к творчеству тоже как бы относится, мягко говоря. Потому что там бывают сложные ремонты, где детали изготавливаются с нуля, как бы сами делаем. Даже так? Даже так. ага. То есть какие-то редкие очки, например, и запчастей, допустим, Нету. нету, и можно сделать самому. Да. Слушай, ну здесь действительно ближе к работе ювелира, да? Так, сейчас проверим. Все, друзья, вот первое задание выполнено. Теперь Так, здесь теперь второе хорошие задание ушки. подкрутить болтики. Так, Где заушники крепятся, вот место, они шарниры называются. Так. Так, здесь у нас минусовая, да, отвертка. Для удобства мы держим их вот так вот. То есть И упор. закручиваем, да. Насколько надо, Не так сильно. как будто она, этот, И резьба сорву. Если прокручивается. сорвана резьба, то можем заменить полностью болтик на новый. Тогда выкручиваем обратно. Да, обратно вкручиваем. Она даже не хочет выкручиваться. Так, если не хочет выкручиваться, у нас есть вот такие специальные шило, мы их называем. Ну, типа такие иголочки. И мы с такими иголками просто их Подталкиваешься. подталкиваем. Иногда не получается. Как-то Одновременно, наверное. так. Что-то не видно. О, пошла вроде. Пошла. Всё. Есть. Да, у нас камера не настолько микроскопическая, да? Тут, если я думаю, под увеличением, тут слегка видно, что болтик такой уже старенький и подизносился. Так. И
Теперь подбираем новый винтик под нашу оправу. Все размеры отличаются. Там, наверное, не только размер, еще и ход резьбы, да? Да, ход резьбы, размер, длина, толщина, все отличается. Так, давайте попробуем вот этот поставить. Можно так, наверное, А вообще, вот, допустим, образование, да, оно какое нужно для того, чтобы быть мастером по ремонту очков? Не имеет значения. То есть это можно как бы... Да, кто угодно может освоить. Главное, чтобы желание было. Ну, возможно, как что-то типа ювелирное, да, наверное, и мастер-ювелир. Ну, желательно, да. С ювелирным образованием как бы быстро сразу подхватывают. Ага. Ну, как бы и бормашинка умеет пользоваться вот, инструментами всякими. Так, ну-ка проверим. Еще подтянуть? Или Можно еще чуть-чуть, ага. Посмотри-ка. Так. Вот. Попробуйте вот. Это как должно быть, да? Да, вот это как должно быть, тут она немножко слабая. Можно еще чуть-чуть подкрутить. Так, сейчас. Чуть-чуть буквально. Все. Вроде Да, нормально. нормально. Так, теперь вот видим, у нас форма неровная. Вот. Для этого нам потребуются специальные инструменты для выправки и оправы. Ну, самая удобная штука это у нас вот это. Смотрим и начинаем выправлять вот с этой стороны, вот, где есть скривление. Так, ну это, наверное, давайте лучше сделать, потому что это чьи-то очки. Да. Тут надо чувствовать. Почти ровно. Теперь по высоте. Тут проверяем. Тут ровно. Если тут ровно, когда вот на спине лежит, тут неровно, значит надо выправить вот тут, где наконечники. Для этого нам потребуется включить термофен, потому что деталь, да, пластиковая, если не нагреть, то она треснет, ну, может треснуть, поэтому сначала нагреваем термофеном. Такой специальный этот аппарат, да? Да. Со стороны похоже было как подогрев бутылочек для младенцев. Это специально для очков. Так, прогрелась. Теперь смотрим и выправляем. Ух ты, немножко. ничего Так. себе. Вот. Теперь ровно. Так ровно. И так тоже ровно. Можно чуть-чуть еще покорректировать. Смотрим. Все, наши очки готовы. Отлично. То есть, ну, в целом, да. Получается, мы поменяли подушечки, заменили винтик один, поправили дужку, оправу и еще использовали фен для выправления. Казалось бы, вроде очки особо не поменялись, но действительно для человека, да, чьи-то очки, это будет играть большую роль, то есть им будет теперь уже удобнее носить. И в целом очки, если сейчас мы полирнем еще, да, ну, протрем стекла, будут как новые. Да. Испытано на себе. Ну что, друзья, уже мы повышаем квалификацию. Следующий пациент у нас уже достаточно серьезный. Здесь, получается, сели на очки, и уже это, можно сказать, монокль. Ну, в общем, сейчас попробуем их отремонтировать. Так, ну это вроде бы более-менее целая, да, часть. Здесь, я так понимаю, отломилась дужка, да? Да, флекс-механизм называется. Что такое флекс-механизм? Это у нас вот когда идет обратная пружина. Вот. Это флекс-механизм называется. Там внутри пружина, и там обычно она покрывается коррозией и часто ломается. Ну, тоже как Это один из частых поломок, да? Да. Ага. Так.
Ну давай, ты говоришь, что нужно сделать. Я так думаю, надо сначала вот это вытащить, да? Да, можем сначала флекс починить, потом уже запаять. Чтобы потерять. Так, пинцет. И пальцем даже не возьмешь такой болтик. Так, правильно, да? Вытаскиваем? Да. Ага. Вот она, сломана. Так, а здесь что делаем Надо дальше? остатки достать изнутри. Там пружина остается на переполомке. Так, ну пинцетом у меня, по-моему, не получится. Нет, только Шилом? бормашинкой. А, бормашинкой? Да. О, Так, нам нужна... Так. Суперборик. ну, глядя на бормашинку, можно сказать, что еще похоже немного на стоматолога, да? Да, ну вот Ещё и название именно тоже. починка флекса, она как бы похожа на этот пломбирование. Так, как оно включается? Так, там педаль есть, А, беда. а скорость регулируется. Коробка передач есть. Попробуйте нажать. Просто нажимаю. Попробуйте нажать. А какая скорость понадобится? Такая? Тут как бы перерывистая такая. Вот так, да, типа? Или... Тут есть... Так, сейчас давайте покажу вам новый флекс, как она будет выглядеть, чтобы примерно понять. Так, где у нас такой... Так, еще они отличаются. Есть разные флексы. То есть помимо набора болтиков, еще и разные наборы флексов, да? Да. Это у нас вот такой флекс идет. А, то есть это пружинка, да, вот здесь? Да, вот пружинка. И тут, видите, есть крылышки вот. Угу. Вот они и держат, они внутри вот этой вот коробочки. А, и мы на должны их дужках. сейчас спилить, да? Да, нужно спилить вот эти крылышки, чтобы пружинку достать. А они куда распираются все сюда По и бокам, туда, да? Да. Так. Там как будто даже и не видно. Их как-то надо почувствовать, да? Да. Так, сейчас. Я не увижу, да, их точно? Нет. Ну-ка, сейчас попробую. Получается, вот не упираюсь, и уже можно будет сверлить, да? Да. Так, а скорость должна быть не одна, да? Нет. Не одна. А побыстрее или нормальная скорость сейчас? Нормально. Нормально, да? Ну, кто как умеет. Ну, я никак не умею. Сейчас посмотрим. А как я почувствую, что она Надо немножко чуть-чуть в бок вот так сюда, в эту сторону? держать. Вот так и вот так, типа вот такими движениями пытаться его достать. Вот так вот. Крутить и вот достать. Иногда она сразу вот с этой штуковиной вытаскивается. Все понял. То есть она... Ага, сейчас попробуем. Как будто достаю, да? Да. Ух ты, а что такое было? Закусила, да? Так, а это у нас крылышко одно отлетело. Видишь? Вышло, да? Нет, одна. Вторая еще осталась. Можно постучать по столу. О, все. Так, это у А нас. пружина где? Да, еще посильнее, чтобы пружинка вышла. Я, кстати, ремонтом очков занимаюсь, но тут уже, друзья, почти что, можно сказать, как работа с инструментом. Где ну-ка и очки. Так, поехали. Борик уже не потребуется. А, Надо уже просто, да, посильнее постучать Так. по столу, чтобы пружинка вышла. Может, шилом. А, вот она, я вижу ее. Не, просто О, посильнее. всё. Все вышло, да? Так, Так. очки не понадобились. Теперь берем новый флекс. Вот этот механизм. Пинцетиком, да? Можно руками просто взять.
и ставить дужку. Так, у нас позиции же там есть. Это Да, вот да, так. вот так, Вот да. так, да? Вот этот верх надо вот, чтобы вот сюда смотрел. А, точно. И до конца. Прямо просто втыкаю, да? Да. Усилие. Так. Должно быть, да? Не хочет, да? Если не хочет, то нам потребуется другой флекс. А, Потому что они очень много разных видов, там вообще вот наномиллиметрами отличаются. Поэтому у нас тогда может быть другой флекс. Сейчас подберем. по пружинке может посмотреть. Хотя пружинку... Пружинки можно тоже сделать. отличаются, да. А так флекс должен заходить как бы плавненько. Ну, Плавненько, нормально. да. Ага. Так, это мы такое попробовали ставить. Давайте вот это вот попробуем. Размер ушка у них одинаковый, да? Так. О, пошло. Так, теперь Все, щелкнул прям даже. вставляем сюда. И тоже Выдергиваем? можете уже, да, попробовать дернуть посильнее. Еще? Да. Если Ну, не чтобы дернуть? проверить, что пружина работает, нет. Посильнее. Ага, да. Все работает? Да. Ага. Так, теперь берем вот эту штуку. Ну, такие самодельные, чтобы зафиксировать. Тоже вставлять вот сюда в иголку. Тянете. И вот когда вот между ними вот надо поставить, короче, их. Вот между- Вот так воткнуть туда? Да, воткнуть туда. В паз, да, как бы? Еще сильнее или нормально? Надо прямо так. Вот сюда? Да, так. А, и вот так, да? Так. Джека, по-моему, я криво сделал. Сейчас душку будем вставлять же, да? Так. Ой. Вроде нормально. Так, теперь перемеряем сюда. Как будто не хватает, да? Так, если не хватает, то надо вот в другом положении зафиксировать Ага. его. Перевернуть. Ага. Так, и... О, все. Можно ставить. Да. Вот наш болтик, Так, сейчас. наш пинцет. Так, у меня не хватает еще одна. Мне нужна третья рука. Так, болтик вот этот, да? Да. Тут прям вообще маленький болтик. Так. Ой. Как будто не это, не сойдется, такое ощущение. Сейчас попробуем. Слушай, да, в этом моменте не хватает третьей руки. Еще болтик не уронить. Поэтому такой, да, бордюрчик-то стоит. Да, еще раз, как называется эта штука, которая пружинка? Флекс-механизм. Флекс-механизм. С ним, да, посложнее, да, уже чинить. Это еще самый обычный вариант, самый легкий. А, Мы его за минуту делаем, за пару минут. то есть человек даже не успевает кофе сделать, да? Так. Работает? Работает. Работает. Все. Все. Так, ну здесь, получается, мы даже использовали немножко бормашинку. За этим столом Нургуну большое спасибо. Возможно, мы еще, может быть, еще что-то будем делать, но сейчас у нас еще одна такая, ну это уже такая поломка, где нужна сварка. Поэтому мы переходим в другое рабочее место. Испытано на себе.
Так, друзья, ну сейчас познакомимся. Вячеслав, тоже мастер по ремонту очков. Так как мы переходим к сварке, то сейчас вы видите, как практически то, чему я учился сейчас в течение ближайших 20 минут, Вячеслав делает буквально за секунды. Нужно убрать вот эти вот упоры, да, носовые, и, соответственно, сами дужки. Так, и теперь получается, Вячеслав, расскажи вкратце, что сейчас нам предстоит сделать. Ну, сейчас нам нужно запаять лазерным станком вот это. Угу. То есть это у нас И настоящая сварка. заполировать. Ага. Так, ну сейчас мы уже пересели за другое рабочее место. Это, я так понимаю, сварочный аппарат. Да, лазерный станок. Принцип работы какой у него? Ну, точечная лазерная пайка, вот так, точечно. То есть я сейчас складываю очки, да, прижимаю, Ага. и потом здесь, как видите, есть что-то типа наподобие микроскопа, и здесь есть перекрестие. Прямо нужно попасть перекрестием, да, Ага. соединение, и потом нажимаю на педаль. Да. Ага. После какого раза уже можно как бы прихватывать хорошо? Ну, сначала обычный лазерный, вот так, по кругу надо пройтись, потом с припоем, вот, надо закрепить. Ага. Все как прямо по-настоящему. Ага. Так, ну давайте я попробую сейчас. Значит, Это как лазерная сварка, только поменьше. смотри, я вот... Кстати, еще прижать ее надо правильно. А то, что, например, здесь краска, да, есть, Ага. она пробивает, все равно приваривает, да? Да, Перекрестие должно прямо да. Прямо вот в соединение, да, ага, попасть? там, где трещина. Если в палец попаду, больно будет? Очень. Так. Так. А расстояние? Расстояние какое должно быть? Ну, тут примерно надо уже на фокусировку смотреть. Я, кстати, фокусирую. Где фокусируется, там и будет, да? Ага. Сейчас. Так, примерно где-то здесь же, да? Вот, я вижу свои отпечатки. Так, сейчас попробуем. Угу, дужку вижу. Приближу. Вот это разрешение. Подскажите, у меня нога на педали, да? На педали? Да. Что так еще и попасть как-то сложно. Как сейчас. А так А как? давайте я помогу прихватить, а вы потом по кругу пройдетесь. Ну, я, кажется, сейчас вот лучше так начинать, да? Припой. С такого положения, да? Сейчас главное... Слушай, у тебя нужно хорошее было прихватить. предложение. Давай-ка ты первые Ага. перехватки сделаешь. А то, представляете, да, потом человек наденет и... Да, вот там сложно прям нащупать как-то. А тут надо... Нет. То есть сели на очки знатно. Ну, это, наверное, одни из таких распространенных причин, когда очки ломаются. Я вообще думаю, если дужка сломалась, то уже в целом ничем помочь нельзя. Ого, так близко пальцы держишь. Чего себе. Она горячая? Не очень. Вы можете по кругу пройтись, Угу. Так, это я. потом выправим. У меня даже в мыслях не было, что можно пальцы держать там рядом, где лучше может попасть. Так. Я, значит, сейчас нахожу шов и по нему, да, работаю. Ага. Так. Вот оно. А так надо, да, как бы поворачивать. Да.
Ух ты. Такое ощущение, как будто из пейнтбольного ружья стреляешь. И прямо... А, допустим, если объект не в фокусе, а я его лазером, допустим, это ничего страшного или надо как бы держать именно это расстояние? Ага, ну, лучше держать расстояние. Чтобы было в фокусе, да? Ага, и чтобы пятна были ровно. Одного размера. А это чем достигается? Ну, практикой, наверное. Так. Ой, промахнулся. Ну вот, если так объяснить, то что я вижу, это как будто огромные рельсы. В целом попасть можно. Так, фокус пропал. Так, тут какая-то... А если у меня там разрыв есть, смотри. Вот сюда как я сделаю? Или это уже припой надо? Ну, тут лучше с припоем, наверное. Так, теперь переходим к следующему этапу. Получается, припой это у нас вот эта штучка, да? Какой рукой лучше держать? Левой, правой? Правой, наверное. Правой. И я ее прижимаю, да? Вот так. Вот так и на кончике. На кончик надо стрелять. попасть. Ага, стрельнуть, попасть. да? И вот так по кругу пройтись. Угу. Потом повернем. Так, хорошо. Так, ну это еще сложнее получается. Так, начнем отсюда. Ага. А он не отрывается, да? После первого выстрела. Припой не отрываем? Нет, не отрываем. Не отрываем. Так, надо было другой угол надо было взять. Ну ладно. Сейчас. А я должен прямо в этот в припой попадать, да? На кончик припоя. На кончик припоя? Там, где подплавилось, да? Да. Что это сложно. Сложно. Что так страшно, это если палец лучше под ним не держать, да? Ага. Если много раз и часто стрелять, то можно обжечься. А так в целом, на твоем опыте ты долго учился? Именно этому, да? Ага. Ну, примерно полгода, наверное. Полгода? Ну, чтоб аккуратно делать. Ну, сейчас мы посмотрим, как это неаккуратно. Когда. Так, в целом, посмотри-ка, вроде бы все прошелся. Еще есть дырочки. Ну, почти. Нормально? Ну, тут надо разгладить. Тут добавить, да? Ага. И вот здесь, да? Так, давай с этой начнем. Тебе видно, да? Я правильно делаю? Не видно? Не очень видно. Прибой должен расплавиться.
во все А его трещины. можно несколько раз, да, Да, можно пробивать? несколько раз. А, да? Почаще, да, нажимать или? А можно и почаще. Ну, кто как умеет. Испытано на себе. Друзья, ну, то, что вы видели до этого, соответственно, эти были разделены части очков. И сейчас с помощью Вячеслава и как бы очень сложно на самом деле держать ровно руки, да, и есть такие нюансы по сварке, потом немножко, соответственно, с припоем еще Вячеслав немного доработал. И в целом у нас сейчас, как видите, очки уже более-менее цельные. Сейчас что нужно? Отполировать? Ну да. Сейчас нам нужно насадку поменять. Угу. Вот. Так, там. И вот щеткой пройтись. Так, это в какую? Там, чтобы не перепуталось. Угу. Проходимся прямо по шву, да? Да. Ну там, где сварка. Это мягкая щетка, да? Да, мягкая. Что с этой стороны, наверное, да? Как думаешь? Туда? Или Да, уже нормально? нормально. Нормально? Нормально. Так, ну что, друзья, сейчас сделали полировку и то, чему меня учили сегодня, да, делаем сборку. Так, сборка. Или давай Другая лучше. сторона. А. Так должно было быть, да? Давай с этого начнем. Так, ну что, собрал. Причем правую дужку как-то дольше у меня ушло. Как-то почему-то левая быстрее получилось, когда руки сменил. Вот, но в целом, я думаю, друзья, ну вообще вот, как сказал Вячеслав, если, допустим, клиент, ну, есть желание, да, то, например, можно даже вот подкрасить вот эти места, где места сварки. Ну так тоже в целом, если так спереди смотреть, то даже и незаметно. Тут сбоку, ну, немножко как будто потертость большая. Вот, я не знаю, может даже на камере не видно. Но тем не менее, как видите, очки у нас собраны. И хотелось бы поблагодарить Вячеслава. Большое спасибо за интересный опыт. Но, конечно, сварочный аппарат сам по себе, это действительно это такое уже высокотехнологичная тема, да? То есть, чтобы на ней обучиться, получается, ты полгода где-то, да, потратил, чтобы аккуратно делать. Потому что, как говорится, сварка – это такое дело, где нет предела совершенству. И в целом, чем больше опыта вы набираетесь, тем лучше получаются швы. Ну что, спасибо большое. В твоем лице хотелось бы также поблагодарить Центр Миопии ЛУФ за возможность проведения съемок. Ну и, друзья, если вдруг ваши очки ломаются, или вот как в этом случае практически, я думал, уже невозможно ничего сделать, то обращайтесь в ремонт очков, и вам помогут настоящие мастера. До новых встреч. Это был проект «Испытано на себе».